На канале Грэнни и дед Грэн. Сейчас мы будем что-то делать, что-то. Hide and want to play hide and seek. Он играет. Он сказать, я приглашен, еще маленький, он дадут, я приглашен. Он сказал, хорошо, а он играет. Я послушаю никогда не. Это здесь так. Я уже делаю. Стойте. Мы сейчас будем идти дальше. Давай найдем. Так, это... Он-то готов. Знаете, и там не плохо. Плохо зайду. Я понял, даже лошадь. Он пришел в баню. Где было то же самое место. Где я умер. Где-то там было что-то. Сейчас.
Блин. А и как я там? Если у тебя один раз телефон не согласишь, да. Пошел один. Вот это. Уже потом сюда. Ладно, мы сейчас выйдем. Ну и что, ласку, да, убить?